пришли поздравить вас в ваш, ваш знаменательный праздник. И под бурные аплодисменты публики хочется с огромным удовольствием пригласить сюда команду футбольную «Ворскладью США» 2003 -го года под ваши аплодисменты! Иванович, поздравляем вас с вашим юбилеем от нашей команды. Желаем вам крепкого здоровья, всегда хороших дней и успехов. Еще большое вам спасибо за то, что вы делаете для нашей команды. Сергей Иванович, поздравляю с юбилеем, что вы не не говорите. Доброе Ваша семья, и мы вас тоже будем радовать всегда. А еще, чтобы вы зарабатывали вам много денег. Желаю вам счастья и здоровья. Я знаю, что самый лучший в самом лучшем мире папа, И Я хочу, что вы такие есть. Желаю счастья, здоровья, чтобы ваши мир и и всего-всего желание -всего Поздравляю вас с юбилеем, желаю счастья и здоровья. Поздравляю. <плесвит> Сергей Иванович, вон он у рождения вас. Сергей Иванович, я вас поздравляю с вашим юбилеем. Желаю вам счастья, здоровья и достатка в жизни. Сергей Иванович, желаю вам счастья, здоровья, чтобы у вас было все в семье хорошо, чтобы Никола радовал вас ну, оценками в школе, чтобы вы никогда не ссорились с тетей Наташей и чтобы у вас бывали мечты. Это недостойно наших аплодисментов. Это уже традиция, как любой, вы понимаете. Многие могли подумать, что Сергей Иванович пошел по рукам, но это, к сожалению, не так. 動画も進む。